Чтобы получить сочное и нежное куриное филе для салатов и бутербродов, нужно в кипящую воду добавить 5 горошин черного перца, 1 горошину душистого перца, 1 лавровый лист, немного соли, половину средней луковицы и филе куриной грудки весом 250 грамм. Доводим до кипения. В процессе закипания нужно удалять образовавшуюся на поверхности пену и варим грудку в течение 10 минут. Через 10 минут грудка готова. Чтобы убедиться в готовности, проткните ее ножом в самом толстом месте. Нож должен легко и без усилий проходить внутрь мяса. Далее выключаем под кастрюлей огонь, неплотно прикрываем ее крышкой и оставляем мясо остужаться в этом же бульоне.